Ну что же, всем привет, с вами я, Ассасинка. И это будет мой тоже туториал. Я покажу, как сделать такой вот механизм. Блин, дождь пошел. Механизм, вот, это просто камин такой, да? Вот огонь горит, все такое. Вот сюда тыкаем один раз. Вода льется. Еще раз тыкаем. Воды нету. Еще раз сюда тыкаем. Идет, огонь. Так, сейчас ставим сюда. Так, ладно, придется делать под дождем. Берем любой блок, который не горит. Потом раздатчик. Так, раздатчик. Редстоун. Еще кнопку. Еще адский камень. И пока не все. Ставим раздатчик. Потом так вот. Потом. Ставим раздатчик. Потом адский камень сверху. Так, еще берем железные прутья. Ставим здесь блок. Еще вот так вот делаем. Ставим. Так. Теперь делаем наш механизм. Теперь сюда берем огненный шар. Буду ложить по 3. Стака. Последний. Все, готово. Теперь оставляем тут землей. Потом надо прокопать. И вот сейчас ставим кнопку. Берем. Кнопка. Теперь здесь вот надо копать. Берем стол. Прокладываем его до вот здесь везде прокладываем. Можно открывать. Так, сюда ложим одно ведро воды. Сейчас покажу, почему именно одно. И вот наш механизм готов. Вот огонь. Теперь ведро воды выливается. Вот она, вода льется. Ведро пустое. Именно поэтому ложим одно ведро. Ведро пустое. Теперь жмем еще раз. Вода попадает. Ведро наполнено водой. В общем-то, это все, что я хотел показать. В общем-то, это все, что хотел я показать в этом видео. Подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. Всем удачи, всем пока.